Всем привет, ребята! С вами я, Радомир. Сегодня я буду снимать вторую часть выживания на острове. Буду играть с Ярославом. Будет это вторая часть. 24 часа на острове. Ну, поехали на наш остров. Во второй части, надеюсь, мы сможем это выбраться из этого острова, да, Ярослав? Да. Ладно, я чуть добыл дерево, было такое в первой части, да, Ярослав? Да, но у меня факел. Сделал, умница. А я пока что как-то смогу попробую скрафтить лодку. Ты пока даешь эти бананы? Вот что я смог скрафтить из дерева. Что это мое? Моя эта тачка.
Ладно, уже садись. Ну а теперь пора нам выплывать. Хорошо вот получилось. Дерево. Нам главное найти корабль. Я плыл и нашел какой-то прям здоровенный остров, да, Ирсов? Да. Все, мы приплыли. Ну а мы с тобой... Кстати, я еще не вижу корабль. А, какой-то брошенный корабль. Давай войдем. Заходи в портал. Ну ладно, мы с тобой, значит, нашли корабль. И мы будем прощаться. Тут уже один игрок. Он все нам испортит. Ладно, всем пока и до скорых встреч.